Опохмелялись ли вы пивом с утра? Насколько хорошо оно помогает вам прийти в себя? 7 аргументов, чтобы опохмелиться пивом. Как это сделать правильно? Так называемое похмелье является проявлением отравления организма продуктами распада алкоголя. Главная задача нейтрализовать их и вывести. Это сделать можно не только пивом. Поэтому, первое, что нужно запомнить, если можно перетерпеть, лучше не опохмелиться вообще, иначе можно войти в штопор. Но если вы твердо решили опохмелиться именно пивом, то делать это нужно правильно. Как это вы делаете с лекарством? Ведь по сути, при похмелье, пиво является лекарством. Почему для похмелья выбирают пиво? Потому что опохмелиться нужно пивом. Как делать правильно? Вот 7 железных аргументов, которые позволяют сделать вывод, что пиво является идеальным напитком, который может помочь от плохого состояния похмельного синдрома. Первый. При похмелье организму нужно, во-первых, нейтрализовать токсины, во-вторых, вывести из организма. Пиво их не нейтрализует, а только поможет быстро вывести, ведь является сильным мочегонным. К тому же оно снимет и отеки тканей, вызванные перебором с алкоголем накануне. И как результат уйдет пульсирующая головная боль. Второй. Имеющиеся в пиве, за счет хмеля, транквилизаторы, оно положительно повлияет на ЦНС, поскольку устраняют или уменьшают психическое беспокойство. Третий. В пиве имеются витамины и аминокислоты, так необходимые при борьбе с похмельем. Четвертый. Пенный напиток поможет восстановить кислотно-щелочной баланс. Пятый. Аминокислотами, которые имеются в хорошем пиве, очищают организм от шлаков. Шестой. За счет дофамина, гормона радости, позволяет компенсировать его дефицит в мозге, ведь вы наверняка при похмельном синдроме чувствуете себя опустошенным и ничуть не радостным, как это было с вечера. Седьмой. Если у вас натуральное нефильтрованное пиво, то оно будет еще и богатым на клетчатку, а она способна снять все неприятные последствия похмелья по части желудочно-кишечного тракта. Но чтобы все сработало, нужно сделать правильно. Как правильно похмеляться пивом? Лучше всего спасет от похмелья натуральное безалкогольное пиво. Но если вы его категорически не переносите, то нужно выбрать светлое нефильтрованное с минимальным количеством алкоголя. Иначе можно себе навредить еще больше, хотя поначалу покажется, что помогло. Вместе с ним в организм поступит и новая доза алкоголя. Пиво на похмелье, сколько пить? Пить только светлое и не больше пол-литра. А вот темное и крепленное будет действовать так же, как и алкоголь с высоким градусом, который ни в коем случае не допустим. Почему нельзя больше, чем пол-литра или максимум литр? Потому что чрезмерное стимулирование работы мочеполовых органов усиливает обезвоживание организма и выведет все полезные микро- и макроэлементы. А еще усилится нагрузка на почки, печень и сердце. Употреблять пенное нужно маленькими глотками, каждые 15-30 минут, чтобы растянуть бутылку на несколько часов. А после того, как процесс опохмела произошел, лучше лечь спать, дабы организм тратил меньше сил. Одним из эффективных похмельных рецептов на основе пива является: в светлое пиво в соотношении 1:1 нужно влить томатного сока, а сверху разбить яйцо в сыром виде. Получаются слои. Выпить такой коктейль не перемешивая. У каждого пьянства свой запах особый, ликер пахнет тайных фантазий свободой.
Шампанское пахнет кокетством и флиртом. Разбитая морда – разбавленным спиртом. Развратом и страстностью пахнет коньяк. Взрывным позитивом – абсент натощак. Вино отдает дорогим ресторанам. От вермута пахнет хихиканьем пьяным. Коктейлями пахнут дебош и кураж. Закваской хмельной воняет алкаш. Утратой способности двигаться – водка. Стремлением по бабам пройтись – виски стопка. Джин пахнет желанием нажраться красиво. Желанием отлить отличается пиво. Похмельем тяжелым с утра – арманьяк. И только лишь трезвость не пахнет никак.